Я сегодня буду сжигать костер. Ну, с вами, как всегда, Ваня. Вы на канале Юмор ТВ. Да и это костер. Блин. Сейчас я сбегаю за спичкой. Вот. Разгаривается. Ты снимай, пока горит, Вань. Что ты тупишь? Так. Отойди подальше, видно. Пламя. Экстремал видео. Очень интересное. Я разогревать еду. Ложки там. Аккуратненько, не бросайте. Вот так вот. Можно разогревать еду. Сюда ложить. Нагреется. Это мы скоро в поход пойдем. Я это тоже сниму. Ждите новых видео. С вами был Ваня. Всем удачи, всем пока.